Я возглавляю спортивный клуб «Белый ветер». Зовут меня Алексей, фамилия Богдан. Вот, занимаемся мы капуэрой. Сегодня проводим очередной девятый турнир, первенство, чемпионат, извиняюсь, чемпионат нашего спортивного клуба. 107 участников, это для Чернигова неплохо очень. Вот. И Самое главное, что мы, в наше непростое время, мы занимаемся этим позитивным видом спорта, который позволяет разносторонне развивать наших деток, э, стимулирует развитие во всех направлениях, гармоничное развитие. Вот и наши детки, я надеюсь, э, получают э, всю ту теплоту, все внимание тренеров, которое мы стараемся им дать. Сегодня у нас чемпионат по спортивной капуэре. Капойра ⁇ это национальное бразильское боевое искусство. Мы преподаем его в Чернигове. Капойра ⁇ это симбиоз разных видов направления. Это симбиоз, который включает в себя единоборство, ударная техника, борцовская, танцы, акробатика, музыка. Это все есть Капойра. Все это мы преподаем детям нравится так же самое каким музыкой заниматься так и побороться потанцевать попрыгать акробатику и сегодня мы это все увидим на наших соревнованиях которые у нас проводятся ежегодно дважды в год чемпионат клуба чемпионат города Чернигов. сегодня у нас в белометре проходит чемпионат по спортивной капуэне. Дети готовились к нему очень долго, очень старательно. Каждую тренировку, приближаясь к этому, ближе и ближе, совершенствовали свои навыки. Естественно, их мотивирует то, что они могут получить массу подарков и грамоты, то есть признаки их умений, их мастерства. Но, как говорит Алексей Леонидович, самое главное это показать красивую капою. И я, например, своего сына всегда настраиваю именно на это. Неважно даже то, кто победит, как, потому что удача тоже очень имеет большое значение в соревнованиях.